привет, пацаны, с вами Алмаз и кто? Костя. И сегодня мы собираемся сделать костер, да? Бля. Сухарики жарим. Ты неправильно жаришь, дебил. Живи спагетти проебался. О, давай реально железку какую-то спалим или что? Охуенно. Бля, как быстро палит. Смотри на пачку. Ой, блядь, сухарик падает. Все, спалились нахуй. Блядь. Подожди, быстро сено бери. Быстро, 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 быстро. Попробуй взять. Попробуй взять. Фу, подожди. Попробуй сожрать. Сожги. Нихуя не чувствую. Сухари упали. Нормально. Кто погреться хочет? Это тузик у нас тут. Бля, пацаны, то тут даже выжить можно. Пацаны, больше сена несите. Только поломай его, чтобы это лес не сгорел, блядь. Ой, какой лес. Ты дурак, что ли? Дурак, блядь. Ты что делаешь? Пацаны, вы знаете, тут камеры стоят. Какие камеры? Все знаем. Короче, греться. О, прикиньте, Пацаны, утречка, сухарики. Шашлычки жарим. Нормас, да? Костер. Больше сена, пацаны, давайте. Трудимся. Пока расслабончика не должны иметь. Давайте, блядь. Нихуя. Сетка, блядь. Бросай, блядь. На, порви, порви, порви. Тебе самое вкусное стоит. Нормально, да, пошло? Блядь. Блядь, дымит как. Дай сухарик. Нихуя не осталось, блядь. Блядь. По башке кому-то стучат. Ну, скажи, не вкусно. Мне нормально, там мало. Бля, горько что-то. О, бумажечку нашел. Ля, горит. Ля, смотри, смотри. Клубочек, блядь, жмет. Ля, прикинь, такую тебе продали пачку. Смотри, гори, гори. Смотри, смотри, сейчас. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. И вот так. Смотри, лес не спали. Блядь, Да не свали. пошло нахуй. Сука. Вот так вот, ребята, находимся на заводе. Иди нахуй.